Станок Гром 2015 предназначен для отжиманий с дополнительным весом. Станок представляет собой каркасный рюкзак прямоугольной формы, изготовленный из металла. В нем монтирован складной гриф для блинов, крюк для подвешивания к турнику, подножка. Также имеется отверстие для крепления пояса на разную высоту. Пояс крепится с помощью карабинов. Шлейки съемные, выполнены из жестких металлических полос, обтянуты мягким материалом. Имеется регулировка шлеек, к тому же в местах крепления они прокрутятся для удобства. На передней части мягкая спинка. На крюк дополнительно крепится кронштейн с системой звукового сигнала. Правильное выполнение упражнения, ноги на ширине плеч в верхнем положении, немножко поднимаем таз для снятия нагрузки с нижней части спины. Для эффективности в конце переносим центр тяжести с носком на колени. Заменяет жим штанги лежа на скамье. Преимущество: небольшие габариты, меньше дополнительного веса. Без половины веса тела человека уже давит на руки. Плюс вес станка 15 кг. Не нужны разные грифы. Положение рук меняем и так. Не нужен напарник для подстраховки. Все делаем сами. Гриф нас не придавит. Нет страха последнего повторения. Надежность, безопасность, максимальный рост грудных мышц. Станок для отжимания Гром 2015 создан для индивидуальных занятий спортом в домашних условиях. Все, что для этого требуется: раздвижной турник, который монтируется в проем двери для подвешивания самого станка, и блины.